my daddy's solo floating on the hot bass. I love the middle cause I feel shaking while it's checking it, checking it. I know it's my mess. I drive a little lolly, keep it high to me. For body need a dollar, but for me it's for free. You wanna see my color and you're feeling my heat. Checking it, checking it. I'm dancing to my beat. From the top floor, I'm la la la. If you're ready for some more, you go la la la. Catch my non-stop. And we're la la la, love a love a love a love a love a love a la. Say my name and wave, babe, with a double la. If it was the minute thing, you go la la la. Let it now, we won't stop. And we're la la la. Till the morning, what can they say? Tonight, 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 yeah. We're shining in the sky, yeah. And eye to eye together, flashing in my mind. Tonight, yeah. I promise that we'll rise up. And eye to eye forever. On the top, so I turn the volume up for mama, for mama. Come out and ring the bell for mama, for mama. And put your bottoms up for mama, for mama. I love it, feel it, now they get the mosh pit. Turn the volume up for mama, for mama. Come out and ring the bell for mama, for mama. And put your bottoms up for mama, for mama. The bill before the smiling back like it should. And sexy pose and order telling you like you would. I raise my head to lots of city lights. I'm good, checking it, checking it. I'm just like in the hood. Don't say goodbye to you, the devil is in your bed. And I don't say I'm not, so you know that I'm too bad. I like you, Yoshimoto, cheat it up, don't be sad. Checking it, checking it. I'm playing on my bed. On the top floor, I'm la la la. If you're ready for some more, you go la la la. Catch my non-stop. And we're la la la. Love a love a love a love a love a love a la. Say my name away, babe, with a double la. If you're worth a minute thing, you go la la la. Let it now, we won't stop. And we're la la la. Till the morning, what can they say? Tonight, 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 yeah. We're shining in the sky, yeah. And eye to eye together, flashing in my mind. Tonight, tonight, yeah. I promise that we'll rise up. And eye to eye forever. On the top, so high. Tonight, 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 yeah. We're shining in the sky, yeah. And eye to eye together. Come out and bring
never smiling back like it should. And sexy posing model telling you like you would. I raise my head to look to see the lights. I'm good, checking it, checking it. I'm just like in the hood. Don't say goodbye to you, the devil is in your bed. And I don't say I'm not sure, you know that I'm too bad. I like you, yes, you model cheated up and be sad. Checking it, checking it. If you're ready for some more, you go la la la. Catch my non-stop, and we la la la. Level, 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 level. Say my name away, babe, with a double la. If you're worth a minute thing, you go la la la. Let it never won't stop, and we la la la. Fantasy about my back in Moscow. Motherfucker, give me. What about my blow? What the rock do I know? Can we get much higher? It's all gonna be like fire.
я нашел. Садись в лодку. Надо привязать его к лодке. Держи. Уже хватит. Отец? Что? Что-то изменилось? Лес стал каким-то другим. Все изменилось, мальчик. Ты поменьше об этом думай. Ладно. Это последнее. Вон там я вижу маму. Вон там отца я вижу. Вон они зовут меня. Вон они зовут меня. Зовут меня. Вон они зовут меня. Вон они зовут меня. Че притих, Валер?
прости. Зажми. Этот нож был ее. Теперь он твой. Охоте учила? Чему умела? Покажи. Сейчас? Да. Кого идем? Ты идешь на оленя. Куда? Туда, где есть олень. Ладно. Сюда. Отец, почему именно сейчас? Я должен знать, что ты выдержишь дорогу. И пойдем в горы? Зависит от тебя. Вперед! Что ты нашел? Следы, но не олени. Поищу еще. Гляди, ты пропустил. Ха, похоже. Но это не олень. Видишь? Копыта пошире. Горный козел? Да, мать тебя обучила. Да. Может, сюда? Еще следы? Да, но круглые. Наверное, дикий кабан. Хорошо. Что теперь? Идем сюда. Хоп! О! Стой! Следы оленя, свежие! Сюда! Медленней. Прости. Ты охотишься, а не бежишь на перегонки. Да, отец.
посмотрю, что впереди. Он сломал мост. Как же нам перебраться? Отойди. Ого! Иди. Ого! Что тут было? Вот же он! Стой! Что ты делаешь? Ты же его спугнул! Будешь стрелять? Будешь стрелять, когда я тебе скажу. Извини меня. Не извиняйся. Стань лучше. Ищи его. Я сказал, ищи. Правый,
Раугар, они раньше не подходили к нашему лесу. Иди дальше. Олень пошел туда. Я вижу следы. Или пойду за тобой. С края не сорвись. Волки!
Со зла. Они есть хотели. Да, это наверняка. Может это использовать. Мы можем. Сюда можно?
Пошел в старый храм, но мама запретила туда ходить. Мы делаем, что хотим. Оправданий не нужно. Теперь вернешь мне лук? А ты отсюда попадешь? Подойдем ближе. Много раз охотился с мамой, а ты меня никогда не брал. Почему же теперь? Она так хотела, и пришла пора. Ясно.
Что? Что-то необычное. Атрей, сюда. Да, отец. Ворота должны открываться. В эту сторону.
сюда. Смотри, это с поля Хати, волки, преследующие солнце и луну. Откуда они взялись? Как попали на небо? И что будет в конце? Они съедят солнце и луну, и все передерутся? Отец, смотри! Жди моей команды. Дыши, не думай о нем, как о животном. Это просто цель. Очисти разум. Прицелься и сделай глубокий вдох. Стой ровно. Не шатайся. Я попал! Хорошо. Закончи то, что начал.
Я не могу. Да, Крул, привет. Только начал. Я... Птичку жалко. Ой, блин, тут пишут мне. Ой, сейчас я прервусь прям на минуту. Ща, ребят, ща, блин, прям отовсюду сразу накинулись на меня. В Телеграме пишут. Сейчас, 5 минут. Важный вопрос. Thank you.
Так, я вернулся. Так, количество стрел в арте в правом нижнем потраченных стрел восстанавливается со временем. Окей. Ну погнали, все. Я готов! Стой, когда стреляешь! Слишком силен. Здесь есть быстрый бег? Не могу найти. Че, у меня больше сил здесь нет на локе? Одна была, да? Три. L3? Это где такая кнопка-то? Возьми себя в руки. Я живой! Убей его! Сын. Сын, угомонись. Я не боюсь тебя! Ты не страшен мне! Сын, совсем! Посмотри! Посмотри на меня! Сын, остановись! Мы смогли. Я не понял про уязвимые места, я старался бросить в них топор. Но ты не готов. Или это надо туда, чтобы пацан стрелял? Вот эти вот оранжевые у него. Что? На плече и на бедре. Почему это? И ни разу туда не попал. Я нашел оленя. Я доказал тебе. Почему не готов?
Мы идем домой. Я не болел уже очень давно. И я смогу. Ты еще совсем не готов. Сотку экспихи всего. Такого монстра. Я готов. Закрой свой рот. Блин, прозевал. Что там про отмеченные деревья? Что там про отмеченные деревья-то мне написали, блин? Ресурс. Цели. Отмеченные деревья. От него нужно уворачиваться, блокировать или парировать и отвлекать стрелами. А, еще и парировать этого монстра можно было. Путешествие... В горе будет долго. Интересно, где мы попали. Домой в эту сторону. И ладно. Ну, с первого трая у меня вроде получилось, с горем пополам убил. Ну, дальняя атака очень имбовая. Она ему прилично сносит и наносится быстро. Удачный блок, окей. Мне осталось последнюю игрушку найти. А где посмотреть прогресс найденных предметов на конкретной локации? Вот где это можно вообще? Карта. Артефактов найдено. Ага. Сундуки нор. Выполнение 1%. А, это общая сводка. Артефактов найдено 3 из 4. Ага, вот Диколесье. Сундуки 1 из 1. Артефактов найдено 3 из 4. Еще один. Блин, я же надеюсь, не прозевал. Шкала глушения. Быстрый солдат с даром, он постоянно заполнит шкалу. После этого враг будет глушен. Возьмите его в захват. R3. Бега. О, наконец-то, блин, вообще красота. Ууу, вообще носится, блин. Да, я 3 уже нашел, блин. Хочется прям больше не проходить. Ради. Так, Трей туда полез, да? Тайная комната, 1 из 7. Все, никак не откроешь двери? Тихо. И чё это меня на карте обновили? О, вот это лайфхак.
Не бьется. Закрыто. Угу. Заперто. Оглушение надо заполнить. Та кнопка. Ну-ну-ну, рви. Не разорвал. А, потому что топор достал опять. О, какие-то новые. Топор не годится? А, понятно. Да выкинь ты топор-то, блин. Я же говорил, лес изменился. А я говорил, закрой рот. Нормально. С сыном вообще общается. Я говорил, закрой рот. Меня не дает покоя закрытая дверь. Так, меня учат чего-то куда-то кинуть опять. Так, надо найти чего и куда. Ну, чего понятно, куда непонятно пока. А, I see. Угу. Ну, я так понимаю, эта дверь какая-то типа ледяная. Чем, типа как льдом запечатанная. И мне нужна какая-то херня ледяная. Вот у этих бывает серебро. О, а здесь хилка в этот раз. Да, да, я так понимаю, что когда у меня топор приобретет там какие-нибудь ледяные силы, то я смогу открыть это дерьмо. Мне бы найти последнюю игрушку. Я вроде тщательно все анализировал. И искал. Мы же еще в этой области, правильно? Да, область та же, регион Диколесье. Вернитесь домой. Почему огненный тролль сжег мамин сад? А Драугар подошел так близко к жилью. И что это за ледяная тварь? Я не знаю. Теперь помолчи. Мы почти пришли. Это может здесь залезть обратно? А, у меня типа наоборот. Запечатано это все. Ну да, и вот эти корни тоже какие-то заледеневшие. Но есть типа лестницы. Когда топор сможет что-то уничтожать, я так понимаю, может туда вернуться. А это как хаб у меня, что ли, будет? Я в хаб иду?
Да? Окей. Ищем. Выполнил. Да? Выполнил? Да, нашел. Вот она, четвертая игрушка. Так, ну у меня дом, короче, да? Не, прикольно играется, офигенно вообще. Прям я не ожидал даже. У меня все время скепсис был к этой игре. Так, мамашка догорела, да? Я что-то щитом вообще не пользуюсь. Надо поюзать щит. Плойку у меня пылесосит, свистит прям вся. Ну зачем вот это вот кролл? Вот эта фразочка для чего? Я теперь чего-то жду. Себя. Этот урод хотел нас убить. Ты тоже злишься в бою? Злость станет оружием, если ее подчинить, использовать. Ты этого не умеешь. Когда я уже давно не болел. Мне лучше. Ладно. Ну давай. Мне тебя ударить? Да, попытайся. Ай! Что ты... Давай еще. Ну вот зачем медленно. Ты... Медленно. Давай еще. Хватит! Нет, слабо. Еще. Еще. Хватит! Еще! Упаси Кратос такого отца. Твоя злость застит тебе глаза. Впереди тяжелый путь. И ты, Атрей, к нему явно не готов. Что это? Тише. Выходи! FBI, open up! И к чему теперь прятаться? Я про тебя все теперь знаю. Что происходит? Кто это там? Более того, я знаю, кто ты. Сын, лезь в подпол. Живо! Ты же запретил туда лазить. Кто это? Я не знаю. Чего он хочет? Я не знаю. Лезь. Просто ответь мне на вопрос. И обойдемся без кровопролитий. Я думал, ты крупнее.
Хотя ты явно тот самый. Далековато забрался, да? Что тебе нужно? О, зачем же ты спрашиваешь, если уже знаешь ответ? Ты меня явно с кем-то перепутал. Лучше уходи. Надо же, я-то думал, что вы все из себя такие высшие существа, МакГрегор. А не нам, такие умнее. А ты просто забился в эту лесную берлогу, как трусливый зверь. Ты зря нарываешься. Ну, конечно, не зря. Пошел из моего дома. Ну, для этого тебе придется меня убить. Я предупреждал. Наконец-то! Ты не послушал. Так дело у нас не пойдет. Ладно. Теперь... Какое жестокое разочарование! Давай же! Бесполезно! Да, все одним этим, одной Скажи сценой. Скажи то, что я хочу знать, и боль уйдет. Это просто... Почему тут две кровати? Прочь из моего дома! А, вот это я видел. Бревном оно мы сейчас огреет. На-ка! Кого ты прячешь? Ты медлителен и стар. Здорово, Паш. Не надо было тебе приходить в Мидгард. О, он регенится. Ну что, еще разок? Давай. Слишком много слов. Не хочешь говорить? Ладно. Может, тот, кого ты прячешь в доме, захочет. Блять!
Кто там? Да пиздец. Просто пиздец. Макгрегора, Паша, окучиваю. Вот ты что-то мне напоминает его. Это эпик вообще, блядь. Ну я таких эмоций не получал, охренеть как давно. А чего, блядь. Фу. Отпиздошил, блядь. Так, а Трей, ты где? Ну это вообще, короче, прикольный бой. Я как ребенок сижу, улыбаюсь от происходящего на экране. Блять, он живой. Когда Один послал меня сюда, мне нужна была лишь правда. Но тебе надо было состроить гордеца. Давай, бей со всей силы, я не отступлю. Ты стар и скоро выдохнешься. Но прежде чем ты умрешь, знай вот что. Я ничего не ощущаю. Ты не можешь причинить мне вреда. Ничто не может. Эта драка бессмысленна, как и твое сопротивление. Бескровище, можно, блин, было без этого обойтись. Просто вылез. А, ты жалок! Тебе не победить! Я ничего не ощущаю! А вот ты ощущаешь все! А что за оранжевая шкала? Ты не сдаешься! Я же не мой брат! Если бы ты сказал мне то, что мне нужно, все бы закончилось иначе! Но нет! Покончим с этим! Победи!
Я-то надеялся, что из всех, кого я встречал, хотя бы ты заставишь меня ощутить что-то, но ты не смог. Сорви ему башку, давай. Все, нет? У него какие-то гайки в бороде. Паш, ну на этом консоль держится. На этом держится консоль. Нет, это вообще просто бой вот с этим Грегором, блядь, это пиздец просто какой-то. Первый босс, это вообще изи какой-то, блядь. Кто это был? Кто он это меня был? Знал? Знал ли он о моем прошлом? Как они нашли меня спустя столько лет? Фэй, что мне делать? Наш сын не готов нести твой пепел на вершину горы. Причем это не какой-то был титан или какой-нибудь огромный чувак. Это был человечек ниже меня ростом. И я тоже. Я не знаю, как это сделать. Смотри, как без камера тебя сделана в игре. Просто одним дублем все идет. Без подзагрузок, без перехода через локации. Просто один сплошной кинофильм. Но оставаться тут нельзя. Наверное, да, да. Сын. Вы там как? Я думал... Да мы норм вообще. Я думал... вообще. Фигня не пасет. Все хорошо? А, замечательно просто. Все хорошо. Идем. Я бы даже повторил этот бой. Собирайся, это было просто путь. Невероятно круто. Мы уходим. Как его проходить на боге готов войны на сложности? Так я и представляю, если все ваншотает. Но выбора не осталось. Докажи мне. Докажу. Крула, оранжевая полоска, что это такое? Мне что-то не научили, не объяснили мне. Вот у меня есть зеленая, есть оранжевая.
Это руническая атака какая-нибудь копится? Или вот это вот ярость он врубает на кулаках? Гора. Ачивка. Мне да. дали ачивку. Но он очень важен. Ого. Что тут случилось? Отмеченные деревья выполнены. Бестиарь. Так, это что у нас? Все еще диколесье. Окей. Пошли, сын, чё. Вот у меня полоска под здоровьем. А, ярость потом, ну да, да, понял. На кулаках, которые только работают, да? Я не знаю. Чего он от нас хотел? Я не знаю. Ты его убил? Я сделал то, что должно. Ладно? Ладно. Я заблудился? А, туда что ли? Не понимат? А, вот. Вверх. Вверх. Ты раньше убивал людей? Ты это умеешь. Мы делаем, что нужно, чтобы выжить. Я понимаю, звери. Они и пища. Драугры, они и так уже мертвы. Но люди, они же тоже хотят выжить. Закрой свое сердце. На пути нам предстоит столкнуться с самыми разными тварями. Не пускай в свое сердце их отчаяние. Не пускай их страдания. Не давай себе сопереживать им. Они тебе не станут. Я понимаю. И это было тут всегда? Поможешь мне забраться? Будет лучше видно. Оп! Так, здесь идти некуда. Разве что по мосту. Сможешь его опустить? Подожди, смогу. Вперед. Есть. Низко. Сын. Да. Там висит ведро. Наверное, для приношений. Мама говорила, кто поклоняется Одину, кладет в ведро приношение и вешает повыше от ворот. Оно старое. Глупо. Что глупо? Поклоняться богам? Богам плевать на них. Люди не должны поклоняться монстрам. Я там не посмотрел, блин, что-то я рано. Вон сундук. Он тоже эпично открывает. Что это там наверху?
Отец, по пути мы встретим других людей? Да. Мирных? Нет. Грабителей? Возможно. Вот залезть, наверное, можно. Да. А. Как-то два пути почему-то. Там тоже был путь. Блин. А он теперь не отцепляется. Да, на площадке или нет? А, нет, там ни хрена. Я ж там был уже, блядь. Зачем меня туда ведут-то? Типа шорткат открыл я. Проверю, там можно было вот выше вот туда и выше вот туда. Что это здесь? Ничего, да? Абсолютно ни хрена. Ну окей, ладно, понятно, наверх. Ляпота-то какая? Смотри. Раньше весь наш лес защищала полоса деревьев. Но вон там, в ней прореха. Это ты срубил? Она выбрала деревья для своего костра. Я не понимаю. Идем. Не оглядывайся. Сколько времени уйдет на дорогу до горы? Я не знаю. Успеем до зимы? Не знаю я. Ладно, ладно. Они нас не видят. Стрелять? Так, новая... Жди команды. Новая это... Лока пошла, да? Нападать будем? Чего мы ждем? Да тут полно драугров! Ну, я ж нажимаю R3. Yeah!
нажимаю R3. И что? То ли срабатывает? Ты его сделал. Это как вообще? Сын, соберись! Помог? Если хочешь помочь, отвлекай их. Если враг не моя цель, значит твоя. Но только если уверен, что справишься. Справлюсь. Наверху! Кнопку разворотов пора. А какая кнопка разворота вообще? Убрать, быстрый разворот, окей. Смотри. Ладно. Поселение йотунов. Йотунов? Великанов. Ты можешь прочесть? Не все. Мама научила меня языкам, которые знала. Они вроде как родственные, поэтому я могу иногда разобрать смысл в незнакомых. Мы пришли, да? Нет?
да. Скорость платишь меткостью. Понял. Фу! Кажется, там сундук. Камушек горит у меня, да, на топоре. Мышьяк, мышьяк. Ого, как ты это сделал? Иди. Ага. Вон гора! Идем! Погоди! Крепкий! Видишь? Помоги, отец! Держись! Скорей! Я сорвусь! Держись крепче! Я сейчас! Опачки. Все обошлось. Да хватит совсем. Бегать. Спешка дорого стоит. Прости. А, снова драугры. Но эти не движутся. Они мертвы? То есть совсем мертвы? Не трогай. Сын. Живые, живые! Помни, меткость важнее скорости. Ты
Даже выстрел будет один. Контролируй себя. Смотри! Читай. Бать даже читать не умеет. О, тут раньше был рынок. Давным-давно великаны торговали тут с богами. Интересно, бывал ли тут Один? Ugh!
сказал, надо щит выставлять или уклоняться? Кто-то ломает стену! Наверху! Кто-то ломает стену! Смотри, там наверху проход. Ты слышишь? Что это? Увидим. Не отходи. Мы пойдем на это жуткое пение? Здорово, здорово, Макс.
Отец, берегись! Да как же любить? Твои стрелы! Я готов! Место! Осторожно! Понятно. Это была настоящая вельва. Никогда не думал, что увижу. Не, Макс, я не смогу. При всем желании. Мы упали сюда. Опа, это что такое? Глаз Один, один из 50. А, из 5. Один из 15. Ёб твою мать. Мне не нравится, как я сюда упал. Я там ни хрена не сделал. Ну, блядь, что поделать? Мах, тут такой был бой у меня в этой игре с Макгрегором. Стрим отмотай назад. Второй босс этой игры. Это был вообще такой эпик. Некуда, только сюда. Я не понял, почему тот человек напал на тебя? Я же сказался, больше ничего не знаю. Окей. Интересно. Так вот как сюда спускаться. Секретный путь. А зачем нам сюда спускаться, если отсюда выйти некуда? А, вот. О, это серьезный чувак. Ха-ха-ха!
убил. Отец, двух нет! ударов. Два удара, блядь, фиолетовые, и все, и труп. Охраняет эту херню, блядь. А где-то еще ж был. Я же еще где-то сбивал. Или я его подобрал и все. Блять, ну был же еще этот. А, вон он, все, да? А, нет. Блять, ну я же видел второй кувшин, я же сбрасывал его вниз, блядь. Вот тут. Куда делся? Раз у меня контрольная точка загружена. Не то чтобы мне это нужно прям очень сильно, но, блядь, просто интересно. Куда пропал? Ладно, похуй. Как сюда спускаться? Да ну нафиг! Ваншот! Но заряженную какую-то дал по мне. Блять, эти фиолетовые, сука, суровые. Теперь этот кувшин пропал. Понятно, короче. Не собрал. Все, до свидули. Окей. Так вот, как сюда спускаться. Вот как сюда спускаться. Отец, вставай!
ёбаный ваншот, блядь. Так вот, как сюда спускаться. Как сюда спускаться? Дрочил его дальней атакой, блядь. И ради чего я так страдал? Ради золота. Что это? Мягкое. Короче, какое-то для крафта. А эти за каждый трай, типа, похерил. Кувшинчик, блядь. Все это. Нехуй было сбивать. Надо вообще сбивать тогда, только когда собираешься взять. Стой! Стою. Они могут они передвигаться стаями? Они нет. Не ждут нас там целой толпой, злые, как змеи. Хватит. Прости, подумалось. Там наверху. Живой? А, он умер. Хилки. Давай, Макс. Арену мне пиздец. Что это там?
А, это запечатанное, да? Окей. Вообще где-то поблизости, да? Я не буду на платье задращивать эту игру. В Bloodborne мне хотелось задрачивать на платину, в Bloodborne я получил. Здорово, Серег. Пашка ушел уже. Смотри. Слушаюсь. А эту игру я на платину не буду задрачивать. 100%. Хотя, да просто времени нет на это все. С пятого драйва Валькой разобрался в целом все с первой попытки. Ну, пока я тоже с первой иду. Мне сиреневый моб больше проблем доставил, чем боссы. Но я играю на этом, на втором уровне сложности. Чтобы получать удовольствие, а не страдать от игры. Заодно это платье. Фуловый был. Так, ладно, мне нужно вот этот, блядь, мост опустить. Ты сказал, что нас могут попытаться ограбить. Я убью того, кто рискнет. Я не боюсь. Если придется драться с людьми, ты отойдешь в сторону. Понял? Но я умею сражаться. Я запрещаю тебе ввязываться. Разговор окончен. Нам не сюда пока. Я еще там не все исследовал. Ворота или сюда? Упал ворота. Смотри, а, тут это еще. Не ворота. Его звали Громгнир. Мама рассказывала. Огромный каменный воин. Сюда. Платье за 11 просто стоит быть внимательным, но и пора момент, чтобы вернуться в некоторую локацию, если нельзя, чтобы там открыть. Ну да.
Надо посмотреть просто гайд. Пока. Гайд, как не проебать все моменты на платину. И это все, что тут есть? Мне подарили эту игру, я бы сам никогда бы не купил, наверное. Ну, если прям совсем по дешману. Ну, окей. Пойдем вот сюда. А, да, вороны где? А где я проебал? Бля, вот это вот, конечно, противные мобы. Я убью ее, только скажи! Душили. Ну да, ее артем отвлекаешь. Так, давай с вороном разберемся, где тут ворон. Да я уж, по-моему, прозевал какое-то количество этих воронов. Блядь, нихера меня откинуло перед мостом. Окей. Блядь. А я до него не добиваю отсюда. Не добиваю. Я не добиваю до него. Или ты про другого? Перед мостом. Что это там? Перед этим мостом. Это как бы не мост вовсе. Верно, тот он. Но я, видишь, с этой точки не достреливаю до него. Попал. Да, выше прицел. Он навесом же кидает. Блять, ну вот с этим... Иди за ними! Чё, лагать стало? Ого! Надо вот этих оттянуть, блядь. Могут убить. Опа. Только что это произошло, что ли? Да, он его пиздит. Снова бёрла. Бля, мне нужны это хилки. А все тут типа хилки, которые... Я все не могу, да? Ну, блядь, пиздец.
да, я видел, хватает. Я говорю, это 2 часа как играет, я вообще не привык. Блять! Отец! Сука, эта ведьма, блять, бесит. А вот ворона я сейчас убил. Его по новой надо убивать? Или вот эти вот... Ой! Собирательные штуки. Береги! Ну да, да, собирательные всякие приколы. Ты его сделал. Ну ки говно, блядь, выходи. Потом, блядь. Бой-то, блядь, без единой хилки. Да, Лёха, это такой огонь. Ты чё, это просто пиздец эта игра, блядь. Эта ведьма, сука, достала, блядь. Мне вообще бесполезно дальнюю, блядь, атака. Я в бою что, не открывает, что ли, эти? Да какой кошмар, Артей, вон там 2 дебила, блядь, дальнобойщика. Короче, меня этот рай опять завтра, блядь. Отец, вставай! Ну как фиг с ними, у меня, блядь, на щелбан, сука, ХП. Как фиг с ними, блядь, кошмарить их, дальнобойщиков, блядь. Сука, бомбит уже от этого эпизода. Ого! Бля, я еще кнопки путаю, блядь. Я... Эту проходил недавно, блядь.
что за сектор? Лёх, что за сектор? А чё вот это за хуйня, вот это вот? Ну вот, снова Вёльва! Ну давай, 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 ну добей ты её до этого, блядь! Так... Блядь. И всё, всё ошеломление, блядь, с неё спало, ну ёбаный пиздец! Ну давай ещё чуть-чуть-то, блядь! Пизду, блядь! Все, не лезьте ко мне советами, я, блядь, путем проб и ошибок, блядь, сам разберусь, блядь, что сделать. Ой! Да я знаю, что зеленый камень. Следи за ними! Я не могу ошеломление ей набрать, блядь. Да, а, точно, полная шкала, точно. Ого, ты меня пугаешь. Ну иди ты, сучка, блядь, иди сюда, давай. Гёрбы не сдаются. Я её достану, только скажи. Сильнисто. Все, пришел этот сука дебил, блядь. Ну вот она стоит там дальнюю, кастует, блядь, и прям, и все, блядь. Все комбы сбивает этой хуйней. Блять, кнопки путают, сука, я перекат жму, блядь. Вторая, Лёх. Потому что на третьей просто пиздец там прописываешь. Берегись, отец! Я вообще реально накопить ошеломление. Могу, бля, как есть. Ты стрелять отец, будешь, бля, Артей? Сейчас.
к ней подойти не могу. Она стоит в узком коридоре и кастует это говно, блядь, по полу. Пиздец. Крышка. Мы должны быть начеку. Чё-то подгорел я с этого эпизода. Надо подняться обратно. Ну как? Иди за мной. Лёха, тут был бой с Макгрегором у меня. Это был такой вообще на стрим отмотать. Просто пиздец, что за махач. Это мой сын. Я затупил, блядь, я не знаю, куда идти. Это что-то необычное. Нами кросс, я вот это спугнул, да? Ой. Бой. С Макгрегором, Лёха. В начале стрима. Ну, не в начале, посередине стрима. Это пиздец был. Это смотри, просто охренеть, блядь. Думаешь, безопасней там? Это лох, блядь, запутанная. Я не понимаю, как открыть вот последнюю, блядь, печать. Там нечего, блядь. О, вот откуда, ёб твою мать. Блядь, ну я даю, короче. Ну, и чё тут? Что это там? Золотишко? А, яблоко. Два из трех. Угу. Окей. Атрей, ко мне! Ладно, я иду! Как собаку, блядь. Атрей, ко мне! К ноге! Сюда дорога есть. Вот туда дорога, да? А, там тупик. Все понятно. Одна дорога. Фу,
что за вонь? Давай! Это скитальцы? Нетронутые. Гляньте. Быстро разводите костры! Зигмунд, ножи! Уже столько дней без мяса. Мясо? Это мы? Назад. А вдруг перекинуться? Живыми будем держать, а мясо отрезать понемножечку. Сражаться я буду один. У него мать! Не торопись! Дождись момента! Сердце. Идем. Нам предстоит долгий путь. Искать выход. Покиньте руины, блядь, я там еще не все выполнил. Это цепь. Ладно.
Атрей, цепь. Да, цепь, точно. Че он спит-то, блядь? Ты ушел в свои мысли. Не думай, он бы тебя убил. Я знаю, так было нужно, я знаю, просто... Тогда идем домой. Что? Так быстро сдаться, едва начав путь. Стой, нет, я не сдался, я справлюсь. Я просто... мне надо, ну, отдышаться. Поднимайся, я готов. Как же все-таки пройти, блядь, туда? А, все, да, с этой арены не выйти мне? Зашибись. Окей. Слушай меня. Чтобы хорошо сражаться, воин не должен сочувствовать врагу. Впереди у нас долгий и трудный путь. Мальчишке на нем нет места. Ты должен стать воином. Я понял. Давай, двигай души!
тебя так отпинаю, стрелой помчишься. Давай! Его Ленивая тварь никак не хочет идти через мост. Ее напугало что-то там, за деревьями. И что там? Отец, брось топор вон в те деревья за мостом. С белыми стволами. Хоть раз, поверь мне. Пожалуйста. Ты был прав. Эй! А пацан-то глазастый, я смотрю. Ты ж пацан, да? Но! Как ее имя? Да не знаю. Мое имя эта скотина не спрашивала, вот и я ее не спросил. А твое? Брок. Вера Логан. Ха. Слушай, ты мне, конечно, не поверишь, но это твой топор. Его я лично сделал. Вместе с братом. Это один из лучших. Смотри, никому не давай его чинить, кроме нас двоих. Дай! С ним надо умеючи, а то ведь так напортить можно. Слышь, мужик, а хочешь, я его тебе прямо сейчас подточу, а? Ну, что скажешь? Я! Ты прав. Я тебе не верю. Идем, сын. Внизу рукояти есть руна по форме, как вилы. Дигр пикет тумбар бакру. Это было наше клеймо, пока мы с братом не разбежались. Вот у меня его половина, видишь? Ну чё, мне с ним поработать или как? Хорошо. Но смотри, чтоб улучшил. Ещё. А где вторая половина клейма? У моего тупорылого брата. Зато весь талант у меня. Гляньте. Давайте к делу. Адрес НК.
решил чего? Обаяние, конечно, тоже защита, но зачем испытывать судьбу? Ищешь его, пацан? Определился с выбором. Смотри, не спугни. Наш приятель снова прячется за деревьями. Давай, бросай свой топор. Для меня найдется место? Только не сломай мне там ничего. Видал? Видал, как я бью? Приемлемо. Приемлемо, искренне. Знаешь, что приемлемо? Твоя стойка! Ты в дерьмо наступил? Идет к горе. Примерно в ту сторону, ага. Ну что, глянешь на мои товары? Идем. Рад встрече, Брок. Придумай имя твоей зверюги. Имя ей сраная благодарность. Эй, сраная благодарность! А ну иди сюда! А хорошо! Ты бросил меня в бою. Да. Люди — это одно. Со всеми прочими ты сражаешься, пока я не остановлю или мы не погибнем. Ясно? Выполняй обязанности или повернем назад. Я понял. Хорошо. Снова здесь. Может, уйдем отсюда? Хорошо. Наверное, просто белую... А ты вроде с ума собиралась куда-то сходить. Передумала? Хорошо. Или в комбурках?
Я даже не заметил. Хорошо. Ладно, наверное, на этом закончу. Ребята, всем спасибо, всем пока. Shining in the